Мы поедем, мы помчимся на оленях утром раним. Добрый день, господа! Всем же... привет! Мы же... Это Саня, он сегодня же и олень, и мы начинаем наше стартап-шоу в виде новогоднего и праздничного подарка. И все для вас. 30 грудня, а сегодня в программе Spider Dog. Беспроводные елочные фонарики. Фейлы Тавины Грампи Кэт. Что такое Йонкома? Выявляется, веб-камеру выгадали завдяки Кави. И как оригинально поздравить друзей с Новым Годом, об этом мы говорим с прекрасной девушкой Машей Снегиревой, основательницей проекта Мирабелла. У -у -у. И также вы помните, что под Новый Год и под елочку, как всегда, мы готовы вам отдавать нашу самую дорогую, что стоит на наших столиках. И вы можете Можете это незамедлительно получить, если вдруг правильно отвечаете на вопрос новогодней Викторины. Ціно ми будемо вивчати наш календар. Сьогодні святково виявляється, що сьогодні якось взяли і втратила один день, і все це відбувалося у крихітній тихоокеанській острівній державі Самуа. і там якраз взяли і викреслили з календаря саме 30 грудня. А все це для того, щоб узгодити усілякі там торгівельні справи. Справа тому, що у Самуа була неділя, і всі відпочивали. А усі інші торгові країни, які навколо вони якраз працювали, бо у них був понеділок. І Таким чином вони пристрибнули з двадцять на тридцять партій. Этот прыжок во времени был совершен во время 2011 года. Mm -hmm. А сейчас стоит актуально спеть слова "I'm going deeper underground". Oh! с днем рождения! С 1969 года Джей Кей, британский певец, автор песен, создатель и солист группы Джейми кличили Джейсон Луис Четов, и сегодня он отмечает свое 45-летие. Happy birthday! І представляємо наступні стартап. Факти як перша у історії веб-камера була е, вигадана, можна сказати, винайдена завдяки каві. Отже, вчені група вчених з Кембриджського університету, ще у далекому 1991 році постійно хотіли вони стимулювати свій мозок на пошуки нових ідей. І виявляється, що на усю команду була тільки одна кавова машина. І в общем один із комп'ютерів цих хлопців мав устройство відео вовши так. І якраз видаленим засобом вони транслювали відео з цієї. веб-камеры. Таким, чином нам куда там не маячеры, и можно уже подходить и хряпать смачненько каву. И сейчас мы также не стесняемся и, как всегда, задаем абсолютно странный вопрос. И на этот раз у нас... Так мы дивны. Эх, ежик! Ой, нет. Ой, енкома! <coughs> да что же это такое? Давайте спросим наших звезд. Йонкома? Еще раз можно? Енкома. Ну вот все какие-то китайские ассоциации. Правильно, это елка по-японски. Елки-палки, что-то из этого серии, мне кажется. Я не знаю, но схоже на Санта-Клаус. Это макушка елки. Это новогодний китайский красный дракон. Як же ж много асоціації з цим словом у ёлочек. Но наказується на сам ділі Янкома е монтаж із из чотирьох і зображень Друже друже? Додається мудньому більше фану, більше креативу та смарту. Стартап шоу з одному продовжується. Далі останні новинки зі світу it технологій. Джингл-белл, джингл команда Аура взяла да. и разработала специальные гирлянды, которые теперь не подключаются до мережі, то есть они полностью самостоятельные. И при этом там LED-лампочки, они не разогреваются. Таким образом, не приведут до э, такого момента, когда вы можете кричать уже и с жахом. А, Ёлочка, <laughs> <запаривайся">, <laughs> <так>. <laughs> Да, между прочим, Аура действительно отказывается от использования проводов. Теперь mm -hmm. исключается возможность и коротких замыканий. А еще, бачила, бачила, а еще регулируется управляти. теперь с помощью приложения на айфоне, то есть Достаточно просто сюрприз любимому або дітям, да й вообще. Просто. Але не поспішайте зараз замовляти цей гаджет, тому що він буде виконаний лише у 2015 році. А я пропоную вже зараз приходити до чартів. Справа в тому, що YouTube випустили десятку найкращого на своєму каналі. І виявляється, що на першому місці знаходиться та сама страхітлива, жахлива, неперевершена собака а, павук. Па! Dog. Также в десятку попадает еще и ролики из области фантастики, который уже в этом году превращен в настоящую реальность, где сгибается шестой айфон. Чем? YouTube сделал прикольный такой ролик, где замешопував все видео, которые связаны с и мемами 2014 года, где мы можем увидеть американских телеведущих, которые казно что делали. Там было множество еще и британских изобретателей. И, а, Колин Фюрц, хотя бы тот, который сделал ногти Росомахи. И еще... Не обошлось да, без Ice Bucket так. Challenge, потому что в этом году это было на рейтинге самых высших и тегов, и ссылок, да и просто супер акция, которая была во всем мире. Так, иногда еще YouTube как раз подбывал в пиццамке 2014 года и надавал, надав, надав такой рейтинг, какие мы все кино и подыгрывали. И дальше мы шагаем также в прошлое и обращаем внимание на самые популярные твиты 2014 -го года. Сколько заработала Гран-Пи Кэт? Как? оригинально поздравить своих друзей с Новым Годом. Об этом мы говорим с нашей героиней, гостей студии Марией Снегиревой. А, в общем-то, она же есть основательница проекта Мирабелла. Просто будьте с нами, и волшебства вам сегодня в этом не встречаемся ровно через час.